Вітаю всіх глядачів телеканалу Ексклюзив. Ви дивитесь програму Позиція. Ну що ж, вибори нарешті закінчились. Новий парламент уже готується приступити до виконання своїх обов'язків. Дуже багато нових людей, до речі, зайшли до цьогорічної Верховної Ради, і всі вони обіцяють реформувати нашу державу. В першу чергу ці реформи будуть спрямовані на покращення економіки, ну і звичайно, соціального захисту населення. Ось про одну із складових. Саме соціального захисту ми сьогодні будемо говорити з представником політичної сили, яка, до речі, не брала участі в останніх виборах, але, мабуть, має також дуже багато ініціатив. Нас у студії голова партії пенсіонерів України Микола Кукуріка. Пане Миколе, вітаю вас. Здравствуйте. Давайте спершу взагалі розпочнемо з того, як ця партія з'явилась на політичній карті України. Я хотів би немножко поправити вас ми. На сегодняшний день, когда были выборы в Верховную Раду 2014 года, планировали, подавали заявку, оплатили залог, но по формальным обстоятельствам, которые сделал специалист банка, нас центральный ЦВК не зарегистрировал. Поэтому нами было принято решение не бороться через суды, чтобы нас зарегистрировать, мы дальше не пошли. Но на самом деле желание было, но так как это выборы за очень короткий срок и возможность провести хорошую кампанию не было, плюс залоги большие, 2 миллион 218, 000, и я считаю, что это большой залог, ну и плюс на саму кампанию нужны были большие деньги. Поэтому э, Центральный комитет партии принял решение, что мы не будем идти на эти выборы, а будем готовиться к местным советам, то есть к выборам в местные советы, потому что э, если э, наш президент сдержит те слова, которые были сказаны в предвыборной кампании его, что придя он э, примет закон и внедрит в жизнь э, о децентрализации то, естественно, большие полномочия перейдут на места, и большая часть денег будет оставаться на места тоже для того, чтобы регионы могли более эффективно развиваться. Ну, а на ваш вопрос, который вы задали, партия пенсионеров Украины — это не молодая партия. Она существует с 1999 года. То есть на сегодняшний день большой срок. Просто за время Существования нужно было эффективно настроить партийную систему, выстроить. И я скажу, предшественники мои очень хорошо поработали, потому что если брать во внимание, что на сегодняшний день есть 3343 организации по Украине, то работы для того, чтобы это было, было проведено очень много. Я скажу, что в политике или в самой партии я появился в 2002 году, в 2006 году. Как это произошло? Работая председателем комитета по делам молодежи и спорта в городе Харькове, большой круг общения с людьми, с людьми, которые входили в район. И э, проработав два года, с 2000 года до, до 2002 года. Э, в 2000 году э, мы подошли к выборам в местные советы на тот момент. И было предложение со стороны исполкома о том, чтобы э, ты активный, ты узнаваемый, там, харизматичная личность, чтобы тебе не пойти в депутаты городского совета. На тот момент я принял решение и действительно как бы проверил себя, свои способности. В 2002 году я был избран депутатом городского совета. И четыре года я работал на округе, работал в районе. Это время пролетело хорошо, хорошо контактировал со своими избирателями много было сделано э, на избирательном участке, на избирательном округе. И когда каденция подошла к концу, это был 2006 год, то э, на тот момент изменилось законодательство выборчего процесса. И э, оно изменилось, э, я считаю, что для избирателя, наверное, в худшую сторону. Потому что э, выборы проводились только по партийным спискам. И по большому счету сам избиратель, он не имел конкретного депутата. То есть избирается по партийным спискам, и конкретного депутата за округом не закрепляется. Но есть обстоятельства, к которым нужно приспосабливаться. И на тот момент мне пришлось выбирать среди тех партий, которые были, куда идти, с кем идти, как идти изучить программы, посмотреть идеологию. Этот процесс немного задлился у меня, затянулся, и на моем горизонте или в моей судьбе появился человек, это лидер партии пенсионера Украины, который где-то узнал обо мне, и когда мы встретились, он говорит, что мне интересна твоя позиция. И если ты не возражаешь, то я тебя хотел бы видеть в своих рядах. И плюс он говорит, ты можешь возглавить партию пенсионеров Украины в городе Харьков, городскую организацию. Я, честно говоря, не раздумывая, потому что доводы были очень существенные, связанные с тем, что ты защитишь интересы своих родителей как бы было сказано. Ну и сама идеология партии мне очень импонирует и им нравится. А какая это идеология? Можно трешки детальнейше? Это... Ну по назве зрозуміло, так, кого вы хотите защищать, а трешки конкретнее. Вот смотрите, все партии, это в принципе идеологические партии. И естественно партия пенсионера тоже свою идеологию носит. Но я всегда в общении с людьми говорю, что партия, она идеологическая, но социальная направленность то есть э, партия пенсионеров, почему именно слово пенсионер? Потому что в социальную сферу больше там, 90% входят пенсионеры, основная масса. А остальное это уже другие люди, которые тоже зависят от социальной сферы. Инвалиды, ветераны войны, дети войны, э, раз, даже роженицы, которые попадают под сферу, они же тоже получают э, средства от социальной сферы. поэтому именно в программе партии записано, что защита всех людей, которые зависят от социальной сферы. А каким чином их защищать? Тобто, какой То есть это как-то законодательно нужно делать? Вот что вы делаете вообще? Как партия, которая бы входила в Верховную Раду, естественно, мы бы прописывали законопроекты, мы бы брали за этот узкий спектр и его отрабатывали до совершенства. На данный момент, я скажу, я чуть-чуть бы даже так сказал. До 2010 года я был председателем городской организации, потом у нас руководство поменялось, и я отошел от этих дел. Немножко партия работу ослабила с новым руководством, но пройдя там три года, Центральный комитет обратился ко мне, зная меня, с предложением о том, чтобы я возможности если есть у меня те желания которые были раньше возглавить партию и я для себя принял решение однозначно потому что за время работы в этой партии я уже прочувствовал ну, пропустил через себя и эту боль человеческую и трудности тех людей которых мы защищаем и естественно я знаю что нужно делать чтобы эту партию вывести на определенный новый уровень так вот с декабря месяца Прошлого года я э, был избран на съезде э, главой партии. И на сегодняшний день я скажу, что партия не входит в Верховную Раду, но мы на сегодняшний день уже проводим разные консультации со специалистами по э, написанию реф... э, законного реформы. Э, те, которые были, э, их тоже обрабатывают. И э, даже не войдя в Верховную Раду, мы будем пытаться подать законопроект, то ли самостоятельно как политические силы, то ли через представителей там мажоритарщиков или другие политические силы для того, чтобы именно тот законопроект, который мы считаем правильный и э, по человечески относится лицом к тем людям, которые нуждаются, чтобы там были учтены все моменты. И те моменты даже, что на сегодняшний день мы идем в Европу, мы хотим прийти к тем стандартам, которые там есть, но это невозможно сделать в кратчайшее время. Мы не сможем прийти к тем стандартам, поломав все, что у нас сегодня есть, или не создав определенные предпосылки, сразу, там, допустим, как было сделано, повысили пенсионный возраст женщин. То есть это нужно делать планомерно. Вот. Э -э кроме этого, э на, на данный момент защита политической силы, она всегда велика. Потому что один человек, один в поле не воин. А вот когда эта сила, представляете, на сегодняшний день 13 миллионов 700 только пенсионеров, мы не берем другие сферы. И если сопоставить ну, отбросить э, детей до 18 лет, которые не имеют права голосования, то это половина населения. Это половина выборцев. Выборцы. И если, да, ну это и выборцы, и те люди, которых мы защищаем. Если нам удастся действительно сделать для них что-то, то они будут понимать, что есть они та будут сила, которая... За а проголосуют за партию Совершенно правильно. КНР. Ну, коммунисты, они... Э, новая коммунистическая партия была 23 года. Ну, по большому счету, что сделано? Они входили, они имели большой процент, влияние. Ну добре, цього разу вони не війшли. Давайте от конкретніше. Ви говорите, що вже власне більше року очолюєте цю партію. Можна от конкретно, можливо, вже є якийсь готовий законопроект. Що потрібно взагалі змінити? Ось в пенсійному законодавстві в Україні конкретно. Я скажу, що на сьогоднішній день е, можна проводити різні. Е, оказывать разные помощи э, населению, там, пенсионерам, инвалидам и всем остальным, людям, которые зависят от этой сферы. Но самое важное, что откуда берутся деньги? Ведь деньги берутся в пенсионном фонде не э, от кредитов, которые мы там получаем и удается э, нынешней власти получать, а э, это идет отчисление от юридических лиц которые работают в Украине, от физических лиц, которые работают и пополняют э, бюджет пенсионного фонда. И, естественно, от наполнения идет уже начисление э, тех пенсий, которые люди заслужили за время своей работы. Так э, на сегодняшний день, исходя из того бюджета, идет минимальная пенсия. Ну что такое минимальная пенсия 949 гривен? На сегодняшний день 940 гривен, наверное, уже коммунальная Платежи стоят. А как выживать э, пенсионеру, когда он, э, как самый порядочный, э, если вы заметили, что на выборы идут дисциплинированно пенсионеры, коммунальные платежи платят пенсионеры. Ну, то есть самый э, дисциплинированный как бы, ну, состав… Э, они жили в такие час, где их научили быть таким… Та, да, да, та. так. Так вот, э, я хотел бы сказать, что э, нужно решить вопрос чтобы пенсия минимальная была равна прожиточному минимуму. На сегодняшний день, если сравнить, то прожиточный минимум, э, даже по тем подсчетам, которые я считаю, что они не, недействительные, миллион э, двести двадцать восемь. И 949 э, минимальная. Ну, пускай, даже если мы в среднем возьмем, э, пенсию получает там 200, 1300 гривен. Вот как можно выжить? Лекарства, инфляция же не учитывается. Сейчас все э, переращ, э, э, индексация прекращ, прекращена, э, инфляция не учитывается. А инфляция за последнее время возросла в 20%. То есть тех денег, которые они получают в пен, э, за счет пенсии, их не хватает на то, чтобы э, оплатить коммунальные платежи, э, э, купить лекарства, а это как раз это население больше всего обращается в аптеки. Как-никак какие-то вещи и плюс питание. Поэтому очень сложно на сегодняшний день. И первым делом это нужно повысить пенсии, увеличить. Найти средства, и, понятное дело, что для того, чтобы это увеличить, нужно поднимать экономику. Только за счет этого увеличивать рабочие места. Только за счет этого. Даже я сегодня общался в управление социальной политики в области. И мне сказали, что на сегодняшний день пенсионеров больше, чем работающих людей. То есть получается, что даже больше один работающий содержит одного пенсионера больше. Этого не должно быть. Нормальный процент это 12% от, общих, от работающих людей. Поэтому э, здесь нужно поднимать экономику, нужно увеличивать рабочие места. Ну и есть другие э, механизмы, которые дадут возможность хотя бы первое время, пока это будет подниматься, э, наполнять это, допустим, налог на э, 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 на дорогие, на дорогие вещи, на, дорогие. на автомобили, на всякие предметы роскоши. Вот это тоже как маленький, но все равно будет дополнение ну, к тому бюджету, малая, который, да, который есть. Теперь есть много там, государственных помещений, разных предприятий, которые на сегодняшний день как балласт. Может быть их стоит тоже провести аукцион, продать, наполнить казну. И много таких моментов, которые дадут возможность, по крайней мере, на первое время, пока мы будем перестраиваться и идти в Европу, потому что получается так, что на сегодняшний день мы, благодаря нашим братьям России, имеется в виду, на сегодняшний день страдаем, мы знаем как. Плюс мы сегодня не работаем с ними, а многое у нас в экономике было завязано с Россией. То есть этот сегмент не работает, а в Европу мы еще пока не пошли. То есть мы как бы подписали, намереваемся, но оттуда еще пока источников доходов нет. И поэтому мы сейчас на собственном ресурсе выживаем. Mm -hmm. вы говорила про то, что э... Рівень власне тієї ж самої пенсії, він залежить від наповнюваності бюджетів. Ось зараз одним із першочергових, пронамні так говорять, має бути закон про децентралізацію влади. Тобто більша частина коштів все-таки має залишатися на місцях. От яким чином, ваша політична сила бачить цей закон. От як я раніше сказав, що ми відказались йти в Верховну Раду змінив э, свою вектор направлення э, на то, щоби. Больше сейчас уделить внимание местным советам. Когда принимаются э, разные социальные программы, они принимаются там, э, на местном уровне, и есть часть, которая платится э, с межного бюджета, а есть часть, которая платится с государственного бюджета. Так вот те программы, которые э, государственный бюджет, получается цепочка какая? Здесь приняли, утвердили, теперь ждут э, пополнения или прихода денег с государственного, с государственного бюджета. И вот это прохождение документов в одну сторону, прохождение в другую, плюс э, эти средства выделят, не выделят, а если выделят по пути следования, их зачастую не, не приходит до потребителя. Вот, так э, при децентрализации все эти процессы будут проходить на местах. Э, поселок будет принимать решения, и будет сам финансироваться. Район будет принимать решения на районном совете, будет финансироваться и так далее. И доходя до области, что это дает? Что на месте любая организация, допустим, даже наша партийная, она может выдвинуть какой-то план социальной защиты или какую-то программу, пролоббировать ее, тоже немаловажно, Второе, забить в статью расходов средства на эту программу. И плюс проконтролировать финансирование и как эти финансирования используются до, до конечного результата. Это наиболее эффективно будет использовано средство. И я думаю, что действительно защита в данном случае будет более эффективной, нежели такая цепочка прохождения. Естественно, мы намереваемся это оказывать э, и входить э, в местные советы. Э, и, повторюсь, так как партия социальной направленности, мы берем узкий спектр, только социалку. Все остальное, понятное дело, что мы будем участвовать, мы будем заявлять, мы будем высказывать свою позицию по тому или иному случаю. Но вот именно социальную сферу мы будем защищать, как говорится, намертво. Розуміло, але все-таки, от знову ж таки, якщо ці місцеві вибори будуть, то ймовірно вони будуть березень місяць наступного року. Часу також не дуже багато, щоб до них підготуватись. От трішки розкажіть, яким чином ви, можливо, вже формуєте свої місцеві осередки, в тому числі і на Хмельниччині. Які люди до вас приходять в партію? Ну і ну, взагалі трішки про наш Хмельницький, О, от дивіться, принцип построєння партії такий, що в кожній області е, є організація. в каждой областной организации есть городские организации, которые им подпорядкованы, и в районы есть. На сегодняшний день, когда я пришел, первым делом я занялся кадровой политикой, потому что за время вот там разница к тому, как я пришел и как тот человек, который меня привел, царство небесное, Петр Осян, Феликс Эдуардович, умерший. Э, прошло три года, и за этот промежуток времени э, мы немного потеряли. Э, партия немного как бы на ступень ниже опустилась. Но, в принципе, э, не так много э, нужно времени для того, чтобы это все восстановить. И на сегодняшний день э, я, конечно, постарался, э, поездил по многим областям, пообщался с многими людьми, э, дал им надежду на то, что э, партия на сегодняшний день возрождается, что у партии есть новый на сегодняшний день виток развития и перспектива того, что действительно э, то, что записано в программе, мы э, должны внедрять. И есть все возможности на сегодняшний день. Э, э, самый лучший э, агитатор ⁇ это личное общение. Можно там писать, можно вывешивать на сайте, можно э, разным. Но вот общение это наиболее эффективный способ. Поэтому я езжу э, по областям, общаясь с руководством тем, которое было э, раньше. Или э, определяемся, то ли человек остается работать дальше, понимая, что теперь совсем по-другому будет относиться и к нему, и к. Організації труда, як в цілому. Або, якщо чоловік уходить, значить на його місце. Правда, за цей період багато людей у нас в основному виглядали пенсіонери. Ну... До речі, хотів запитати: От партія пенсіонерів України, перше, що знаходить на думку, що членами цієї організації є власне, тільки пенсіонери. Я вас молод, я вас люди среднего века. Вы понимаете, что э, старшее поколение ⁇ это наши отцы, дедушки, бабушки, которые отработали достойно свою жизнь, построили, сначала отвоевали, построили и передали молодому поколению. И многие люди относятся с любовью и уважением, ну правда, к своим близким. На государственном уровне у нас не построено э, уважение э, к летним пожилым людям. Но мы это пытаемся сейчас прививать. Э, но что я хотел сказать, что э, много людей неравнодушных к сегодняшней ситуации и к сегодняшней жизни людей э, пенсионного возраста, они приходят, просто этих людей нужно найти, их нужно организовать. Некоторые просто стесняются. Вот я общаюсь э, с многими, говорю, приходите к нам. Давайте вместе будем строить. Они говорят, слушайте, я там э, постоянно э, делаю благотворительные какие-то акции там, э, в доме престарелых, там еще что-то. Я говорю, вот это в принципе нужно. То есть э, какие-то маленькие э, помощи, а для них, для людей этих, они велики. Нам, может быть, кажется, оно ничего не стоит. Плюс к этому, независимо от того, что мы пытаемся на государственном уровне защищать, мы еще внутри партийную работу ведем, создаем общественные приемные. Что это такое? Это место, где может прийти любой пенсионер, любой человек, который не имеет достатка общения. Там проводятся бесплатные юридические консультации. То есть сегодня... Идет прогресс, появляются новые законы, новые изменения, и человек не успевает за этим. А вот юристы, которые дают консультации, они, по крайней мере, направляют человека в ту или иную сторону. Психологи, которые дают возможность человеку, который вышел с активной фазы деятельности в пассивную, у него наступает иногда депрессия. Вот для того, чтобы человека правильно настроить и сказать, что жизнь на этом не заканчивается, это тоже работают психологи. Даже такие организаторы в этих приемных у нас работают, которые э, привлекают вот эту, как мы говорили э, с вами, молодежь. Э, и за счет этого, что эти люди неравнодушны, они оказывают тоже э, непосильную помощь в том, что э, кто-то э, дает возможность э, там, раз в неделю покормить людей. Вот просто пенсионеров собираем, покормили. Кто-то дает билеты бесплатные в театры. Кто-то дает э, э, там туристические маршруты, что мы можем посадить людей, которые не выходят из дома и покатать там по области или по Украине. И вот всякие вот такие э, на же... первый на первый взгляд как бы казалось мелкие, но они настолько эффективны те люди, которые мы даем эту возможность, они при приходят, ну грубо будет сказано, но они руки целуют и говорят спасибо вам, что вы меня вытянули, понимаете? И вот это я хочу добиться того, чтобы люди обычные, которые заняты повседневной работой сегодня, понятно, у каждого свои проблемы, головные боли там, в решении этих вопросов там, и всего остального. Но вот если чуть-чуть кто-то уделит внимание, я не говорю там материально или в чем-то, э, то это будет облегчение для многих-многих людей, пенсионеров. Поэтому я бы хотел бы сказать всем жителям, Харьков, жителям Хмельницка, Хмельницкой области, что приходите давайте вместе помогать облегчить жизнь пенсионерам, которые на сегодняшний день попали в ту обстановку, когда они трудясь передали, а взамен на сегодняшний день ничего не получают. Розуміло. Ну і власне, окрім того, що ви запросили всіх до себе, в своїй організації, ще можете побажати чогось пенсіонерам. Їх дійсно багато, і вони, я впевнений, і багато з них нас зараз дивляться. Я скажу, що е пенсіонери е це ті люди, які легко піддаються на е якісь е уловки. на какие-то соблазны, на э, манипуляции. И э, когда идут выборы, там, если очередные это за полгода, если вне очередные они там, короче, то многие кандидаты, то ли это политическая сила, то ли это мажоритарщики, они очень красиво используют там, разные технологии. Убеждает их, что завтра наступит прекрасное будущее. Только нужно, чтобы вы проголосовали, пришли. Это как один из методов. Другие от того безвыходности, безденежья, их легко покупать. Но только заканчиваются выборы, все заканчивается. И даже в приемную того или иного депутата попасть обычному человеку нельзя, не говоря уже о пенсионерах. Поэтому, исходя из этого, я хотел бы пожелать, чтобы они задумались, и пенсионеры, дорогие, ведь один в поле не воин, а если вы объединитесь все вместе, то 13 миллионов 700 по Украине, это не то, что можно менять власть хоть каждый месяц, но и решать все те проблемы, которые есть. Потому что ошибка за ошибкой, проблемы на государственном уровне, и они не решаются. А страдает кто? Тот чоловік, який на сьогоднішній день мало защищенный. Поэтому Просьба об'єднатися вместе, идти йти силой и і свои свої проблеми. Голова партії пенсіонерів України Микола Кокуріка був гостем нашої студії. Пане Микола, дякую вам. Все найкраще. Нашим глядачам нагадаю, що ви дивились програму Позиція. До нових зустрічей в ефірі телеканалу Ексклюзив.